Этот сгусток энергии зовут очень красивой кличкой. Так зовут знаменитого инопланетянина. Его зовут Альф. Альф тоже появился у нас неожиданно. Он запрыгнул в машину к одной из очередительниц. приюте этот симпатяга зарекомендовал себя. Надо было тебя не Альфом назвать, а Энержайзером. Большой-большой ребенок еще. Альфу не больше 11 месяцев. Он здоров, привит и стерилизован. Это очень активный, игривый и сильный мальчик. Альф уже знает некоторые команды, но его воспитанием надо заниматься. По отношению к своим собратьям Альф. Он не злобен. Не со своими приятелями абсолютно. Очень любит играть. Альфа обладает красивой густой шерстью. Для тех, кто любит долгие прогулки по лесу или катание на лыжах, это будет отличный друг. Потому что он, скажи, я не мерзну. Скажи, я с удовольствием с вами посижу около костра в зимнее время. Поем шашлыков. И купаться с вами пойду на речку или на озеро. Да? Да, пойду. И по грибы по ягоды с удовольствием. Остановив свой выбор на этой собаке, вы обретете верного, отважного и сильного друга.